Всем привет, ребят! Вы снова на канале College Play, с вами я, Максим. И сегодня у нас, я так думаю, скорее всего, финальная часть прохождения будет. Но я надеюсь, правильно, что... Вы спросите, почему финальная, если я еще Юджина не пишу? Я хочу как раз пройти Юджина и пройти Адель. А вот это уже дальше всего нет у нас пока. Ладно, давайте продолжим проходить В связи со Юджина. сложившимися обстоятельствами, Да, это мы все мне знаем, пришлось... бла-бла-бла-бла. А, реклама. Так, мы с вами появились, давайте немного. Звук добавим. Так, здесь нет. Что-то не пропустил. Тут есть, окей. Ни хрена. Так, окей, но это у нас чисто только чтобы выбраться. Окей, давайте сразу на наличие. Не вижу. Неужели здесь нет? Походу нет. Так, там воронок пока не пойдем, а то у нас сейчас... я придется. Походу, она, походу, без вариантов придется ее шугать, потому что, да. Ну да. Как я сказал, там ни черта. Окей. У нас с вами есть нож. Перелезали здесь, собираем. Ключ. Ключ, скорее всего, отсюда. Нет. Точно, это, скорее всего, оттуда, значит. Вот от этой комнаты. Вот от этой комнаты. Маньяк! Ты дурак! Я могу? Я не могу. Ну да, так предусмотрено, что я не могу выйти. А на я не буду спать. Не акай. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде бы все на месте. Вроде все на месте. Так, окей, мне еще нужно взять стульчик, который находится вот в той комнате. Давай, вален хрен отсюда. Придурочный. Отлично. Значит, эта ручка... Я понял, где капкан стоит, я просто вниз. Ай-яй-яй-яй-яй. Я его не заметил, все, значит, запомнили. Вот здесь обходим это место, там капкан стоит. Вон он, я вот сюда уже вот. Все, он проходит, стоит, вот он, его видно. Ну, ну заткни. Сейчас он подойдет скорее к этому месту, вот сюда. Значит, так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде бы все на месте. Ну и да. Ну и... Вроде все на месте. Я слышал, скажет, ну, вроде все на месте. Потому что я особо ничего-то и не трогал, просто в капкан наступил. Давай. Так, обхожу, я второй раз не наступлю. Холодер, вырубаем, залетаем, закрываем за собой лишнее, я ставлю открытый. Так, тут проверяем еще раз, тут, да, ничего, окей. Все, может в ящиках что-то? Нет. Окей, здесь я понял, нам нужна вот здесь ручка, чтобы правильно последовательно открыть, но тут что-то будет. Здесь нам нужно перерезать проволоку. Давайте смотрим тут. Ни хрена. Окей, тут у нас этот. Здесь нам нужна масленка или что-то типа того. Включаем свет, чтобы увидеть пароль, который там на стене. Теперь быстренько возвращаемся в кстати, быстренько чек. Ничего интересного, закрой. Возвращаемся быстренько в камеру, смотрим код. Код у нас... Вот у нас 285. Это у нас код от вот этого ящичка. Давайте. 285, если я правильно все помню. 285. Яблочко. Здесь у нас кусачки. Отлично. Значит, что мы сейчас делаем сразу? Идем. Убавим здесь свет, потому что если что, он сразу пойдет. Ага. Я уже знаю, нам надо взять с вами метелку. Берем метелку. Чик-чик. Беру метлу. Разбиваю. Метелкой убираю. Забираю здесь эту штуку, закрываю. Ухожу, выключаю свет. И ставлю метелку на место. И быстренько, так уходя капкан, возвращаюсь. Теперь вспоминаем, откуда у нас гаечный ключ, куда он нам нужен.
А, это вот там вот на полу колобочку открутить надо. Типа с кубой у нас получается, с кубой РНВ у нас получается, мы откручивали отверткой в туалете, в тубзике рядом с толчком бати. Когда он обычно очень часто ходит. Причем в самый ненужный момент, самый неподходящий. А здесь мы гаечным ключом открываем эту решетку, которая находится около бочки. Тихо, следим. Погоди-ка. Что Я ж не хочу проверять, могу ли я открыть эту штуку, но я не буду. Да, конечно, все нормально и валяй отсюда. вроде все на месте. А, ну я не могу все равно. А, я вообще ничего не могу сделать. А, это типа специально, типа как придут, типа из-за того, что вот первый он сделал, что нельзя, а во второй он решил сделать, что можно, потому что типа, мы могли выходить там что-то делать. Ну, это в смысле запереть вот там могли. И он сделал. И они все так часто кстати делать. Он хотел еще, наверное, в этом может быть сделать, ну, разработчик. Но не стал, потому что из-за этого ну, не проходит отпуск смазка как раз таки. Ну и вот он сделал, получается, что когда теперь маньяк приходит, мы не можем ничего брать, открывать и так далее. Так, берем смазку. Смазываем. Что здесь? Еще один ключ. Ходим, закрываем. Выключаем. Закрываем на всякий случай. Все делаем. Потому что хрен его знает, что у нас может быть. В смысле? Вот ключ. А, я понял. Два капкана, охренеть. Да. Открыли. Скорее всего нам надо будет потом нам скорее всего прийти туда. Сейчас когда он скажет, что нормально и свалит. Прийти туда, взять стул, поставить его сюда, достать лампочку. Эти лампочка там. А, нам надо в ящике будет где-то на полочке в ходе и стульчик как раз одну взять. Ах, нет, стул брать не будем. Мы сначала найдем штучку, чтобы это вот там на вот этот электрощиток открыть и в этом ящичке отключить электричество, чтобы не срабатывала сигнализация, когда тут дверь открываем. И потом уже пойдем с вами на чердак. Мне вот интересно, вот в эту, вот сюда вот сейчас покажу, куда можно попасть или нет. По идее, раз оно мне что-то напоминает. Так, все, он свалил. Вот это. Там труп человека. Это реально, это самая первая часть. Мы потом тут пришли, вот сюда, где-то здесь был лифт. Мы в него сели, спустились вниз. Вот там и где-то под здесь вот. Где-то вот тут вот. Это вот здесь, вот в этом месте приблизительно. Ну вот, скорее всего. Не выхода. Это вот здесь, вот подо мной находился как раз таки этот бункер с этой девушкой. Так, окей, значит, что мы сейчас делаем? Открываем вот эту дверь. Нужно найти какой-то этот ключ от этого щитка, чтобы открыть электричество. Но он, скорее всего, либо там, либо где-то там будет лежать ключик от замка. Поэтому мы сейчас залетаем сюда. Срабатывает сигнализация. Мы быстренько не берем стол, осматриваем только полки и шкаф. Я не знаю, был он открыт или нет. Я не помню. Да, он был открыт, все, я его оставил. Быстрее. Все. Я на месте. Я уже не могу все. Окей, ждем, пока он сейчас придет, опять скажет, что типа все нормально. В ящике, в этом шкафу, точнее, скорее всего, будет лежать ключ от электрощитка. Но я не знаю, так ли это или нет. Куда он вообще поперся? Звук вообще был оттуда. Вот оттуда звук был, а он поперся туда. Погоди-ка. Тут ничего нет, я даже не ходил сейчас. Я сейчас только вот на улице и вот там. Вроде все на месте.
Конечно, там все на месте, дурачок. Надо было не там смотреть, а вот там вот. Скорее всего, основной его дом, это с первой главы, а вот, кстати, из этого окна мы могли видеть вот здесь вот маску лежащую. Он, видать, потом, когда нас сюда перетащил, когда ну, мы здесь выбрали эту главу, он эту маску выпустил, перед тем, как мы пришли в себя, он эту маску убрал. А, что я вышел-то? Возвращаемся, открываем шкаф. То есть так, окей. Я думал, там будет ключик, там у нас штука от молотка. Значит, придется долбить дверь. Да. Не успею. Я просто забрал ручку. Сейчас ставить не буду, сейчас мне просто главное вернуться. Хотя я, в принципе, мог бы успеть, но я не буду. Я пересижу так. Тут я свет выключил. Тут там есть свет вы. Фу, я испугался. Не, мне кажется, я так это все, я испугался. Как будто я дверь забыл закрыть. Так, ну сейчас смотрит правильно, да, звук отсюда был. Погоди. Нет, он дебил. Что-то здесь... Звук был вот тут, вот, со стороны вот этого угла. Ты где стоишь, смотришь куда? Как пень старый. Давай, вали отсюда. Я тебя сбегу сейчас уже скоро. Нам, скорее всего, нужно пройти туда. К собаке. Но просто к мы не придем. Я пока не понимаю, что нам конкретно надо. Либо ключ какой-то, либо... А еще у собаки там этот... рыбешка. Я хочу ее забрать. Но, скорее всего, я просто так не заберу. Окей, давайте. Открываем. Вырубаем, закрываем и залетаем. Залетаем, забираем стул. Быстренько здесь. А тут ручка от ящика. Нехило, нехило. Окей, закрывай. Чё ты гуманист, а? Ручка, ты ж какой ящик? Давайте быстренько сейчас эту головоломку с ящиками. Подойди ты, блин. Так. Вопрос. Сидел у берега один рыбак. Он ждал поклевки целый час. Как вдруг стянулись тучи в небе, погас огонь костра из-за дождя. И исчезли звезды, остался месяц. И грустный взгляд у рыбака. Идеально. Как успешно догадался, я не знаю. Он говорит, что... Нам говорится, получается, что сидел у берега рыбак. Рыбак сидел на берегу и ждал, когда, клевать будет. 1 час. Но огонь погас из-за дождя. А у нас здесь что? Огонь горит. Значит, нет. Дождя тоже нет. Исчезли звезды. Звезды исчезли, но... у нас все открыто было. Огонь погас. Исчезли звезды. Открываем. Остался месяц и грустный взгляд у рыбака. То есть у нас изначально получается как? У нас все открыты были, изначально вот все было. Погас, потом у него рыбака погас огонь, а потом исчезли звезды. Все. Остался грустный взгляд. Глаз и месяц. Все, и мы открываем эту штуку. Так, это здесь мы что? Штопор. Не понимаю, нахрена штопор. Кажется, понял. Так, залетаем. Тут мы все проверили. Рукоятка. Окей, рукоятка. Вот это я сейчас был близок к поражению. Ну, не к поражению, а... Так, я знаю. Это нам нужно сейчас туда. Сейчас давайте сразу со стулом махинацию проведем, залезаем. Достаем лампочку, забираем стул. У нас еще, кстати, практически все уже занято. Я бы рискнул пойти к собаке, но не буду. Возвращаем стул. Так. На корточках подходим сюда.
А, вот. Слепой. Врубаем свет. Ага. Давайте исследовать. Нет, так. У нас и тут есть с вами здесь. Это мы с вами... А подожди, не закрывай. Да, закрывать. Так. У нас с вами есть грабли. Рукоятка металлическая. Но для чего она? Может быть... Винт. Все еще, не на все еще, кстати, топор. А, я знаю, она прячется, походу, вазу, да, гроб? Что за шум? Магнит? Магнит-то нам нахрена? Только не говори, что мне надо было еще туда сейчас эту швабру тащить. Чтобы этот... убрать. Чё, ага, я сижу здесь. Попался! Вот гад, а я так далеко зашел, а он... Так, окей, делаем все оперативно и стараемся не шуметь. Сразу смотрим ящики, ни хрена. Здесь нет, значит мы под этой доской точно собираем. Давай выходим. Сразу внимательно смотрим капканы. Вот сейчас точно вижу, что ничего нет. Окей, так. Быстренько паримся. Забираем здесь ключ. Нужно вернуться вот обратно в камеру. Сделаю вид, что ничего не произошло. Этот ключ, скорее всего, вот от той двери. Я могу отсюда? Не могу. Окей. Сейчас. Ждем. Я уже понял. Короче, надо было этот. Я просто где... А, спалился то, что на капкан надо, теперь я понял. Если надо просто брать и топать сюда и смотреть на капкан. Ну, вроде все на месте. Так, ребят, продолжаем, выходим. У нас с вами ключ. Ключ, скорее всего, отсюда. Давайте заходим. Открываем. Там сразу смотрим. Здесь нам... Ага. Ну, тут, скорее всего, ничего... Ну да, как я ожидал, тут ничего, ни хрена не будет. Там нам нужна ручка. Смотрим здесь. 0. Вырубаем свет. Сейчас пойдем смотреть пароль. Чекаем холодильник. Ну, мало ли, что. Колбасу не трогаем, иначе мы знаем, что он закрыл. А. Окей, я пароль посмотрю в следующий раз. Давай. Быстренько. Оперативно работаем. Закрой дверь. Хожу, этот долбанный капкан. Сидим. Даже вот я присяду, все, я сижу. Вот именно, заткнись, мешаешь спать. Ой, это вы? Нет, ты. Мелкий выродок. Как батя говорит. Ты мелкий выродок. Понял, а? Ты. Погоди. Что-то здесь. Чего не могу сейчас выломать дверь, открыть дверь и сбежать, вон калитка, блин. Ну, вы скажете, типа, ну собака, там собака на тебя сидит, ну это понятно. Ну, по идее же такой вариант должен рассматриваться, как, типа, когда он зашел. Он открыл дверь, все можно сбежать. Нет, нужно обязательно именно всеми манипуляциями. Так, окей, хорошо. Не, нормально, все здесь можно. Так, я хотел проверить пароль. Мы с вами неудачно спалились, казалось. Так, вот так обходим, так будет безопасно. Смотрим пароль.
641. Окей, это пароль от этого ящика. 641. 641. Стираем 641. Изи. Нож. Так, залетаем сюда. Сейчас разрежем, только свет выключим на всякий случай. Все, свет можно не... Насчет света здесь можно не... Там можно не переживать. Выключим. Так, разрезаем. Кусачки. Значит, берем с вами метелку. Берем кусачки. Разрезаем. Дерьмо. Прикольно. А, вот ключ. Отлично, ключик забрал. Беру метлу, возвращаю на место. Вырубаю свет. Закрываю дверь, бежим. Так, ребят, снова здесь у меня что-то камера зависла. Так, он возвращается. Очень не зависла, что-то у меня вылетела запись. Куда ты тяп, что ты на меня прям смотришь и идешь. Нюхай. Я... Вот, не понял. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Да, не так, я дэнсю. Дэнс. Ну, если все на месте, что, я сумасшедшего считаю, что ли? Вот. Так, окей, ключ. Ключ, скорее всего, тут нам сейчас придется, походу, опять его звать. Но надо долго ждать, пока он придет, тащится в задницу, пока посмотрит. Окей. Зла. Ничего не пускай, скажу. Я думал, там ручка будет. Мне не повезло. Значит, отлично. А ну заткнись. Сейчас он посмотрит, скажет, что все норм и уйдет, да? Я прав? И вот опять, куда он пошел? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Мне кажется. Вроде Ну, всё. вроде все на месте. Конечно, все на месте. Давай. Вали отсюда. Так, сейчас мы откроем. Сейчас все быстренько сделаем. Я уже понял, как. Я уже знаю, что вот там капкан стоит, а вот там капкан стоит. Два капкана стоит. Один там, а другой там. Вот там. Поэтому я... Вот, один здесь стоит, другой вот здесь стоит. Все. То есть, и теперь... А, куда пошел-то? То есть, теперь я никак не попаду. Что у нас здесь? А, то есть мы сейчас головой попадем, окей. Я могу сюда. Нет, не могу. Окей, закрываем. Будто бы нас тут нас не было. Мы ничего не делали, мы не выходили с камеры, мы сидим в камере. Так, пароль мы уже с вами знаем. Не понял. А, опять смазка. Окей. Смазка, так смазка. Чего? Каким образом мне туда пробраться? А, я понял, мне надо сначала туда, походу. Там этот же звонок, он сразу что звонит и меня спалит. А ключика-то мы так и не нашли. Это странно. Тут точно больше ничего? Точно. Ящики точно? Точно пустые. А, странно, это мы разрезали. Странно. Так, я там свет выключил. Выключил. Очень странно. А где мне искать ту штуку? Да. Неужели придется сейчас... Ладно, не сейчас. В следующий раз. Тут нет больше ничего. Тут больше. Я не понимаю просто. Я вот просто сейчас смотрю и не понимаю. У нас, по идее, где-то должен был быть ключик от вот этого сейфа.
Но его нет. И это странно. И у нас еще топора нету. Ну, а чтобы... У меня есть этот штопор, чтобы вот в эту комнату пройти. А чтобы в эту комнату пройти, мне надо выломать ту дверь. Чтобы выломать ту дверь, мне нужно собрать... Нужен топор, чтобы собрать топор. Чтобы получить топор, мне надо его собрать. Чтобы собрать топор, мне нужна палка. Палки нет. Погоди-ка. Не знаю, где палка. Что-то здесь не так. Я в мозгах все не так. Ага. Всё, давай. Валяй отсюда. Нахрен. Засранец маленький. Окей, давайте тогда провернем эту операцию. И... Нет, время. Чекайте. 20 секунд. Сними лампочку. Можно было обратно со стулом. Залетаю, ставлю. Закрой дверь. Я успеваю. Закрой дверь. Все. Я ничего не делаю, я тут сижу, ля-ля-ля-ля, я танцую свой танец, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. И крестики с места. Ну, что он сейчас опять скажет, что норм не уйдет. У меня все еще остается открытый вопрос. Остается открытым вопрос. Чё? А, Б. Сидели на трубе. Где мне найти палку? Может этот твой перчик использовать для палки? Ладно, я шучу. Я не такой, как ты. Это можно, это нельзя. А где мне тогда палку найти? Где мне найти тут ключ? Ну, скорее всего... Нет, ну я чисто... Ну-ка. Нет. Ну, я чисто физически не успею. Это типа чисто пока ты зашел, тебе надо взять вещи. Ты зашел. Пока ты найдешь. Пока... Нет, ну в принципе можно попробовать успеть. Слепой не вы? Нет. Походу придется делать так, как я сказал сейчас. Видимо, придется. Главное точно где. Окей. Вырубаю. Сейчас шаг первый. Нам надо открыть дверь и быстренько поставить лампочку и вернуться. Это то, что нам сейчас надо сделать. Поехали. Поставил лампочку. Успел. Встал. Закрой дверь. Идем. Все, теперь. Так. Это ты, скорее всего, типа так переодишь, такой челлендж старый, что надо бегать, потому что я это не могу обвесить куда. Да, заткнись. Давай. Сейчас пусть придет, посмотрим, скажет, что норма уйдет. Вторым, это шаг первый сделан. Выполнен, отлично. Если что идет, то шаг первый выполнен. Шаг второй у нас тогда будет... да, сейчас подождем, что он скажет. Вот здесь не так, и... Вроде все Ну, что я сказал, что все на месте. Значит, окей, шаг первый точно завершен на 100%, все, отлично. Шаг второй. Подняться, зайти, включить свет, подняться, открыть тот ящик, забрать то, что лежит там. Это то, что мне сейчас надо сделать. И вернуться. Окей. Мне кажется, что я, в принципе... Ой. Что, в принципе, я смогу это сделать. И поехали. Серьезно, ничего. Окей, я успею. Выключу свет. Закрыл дверь. Я сижу. Я сейчас пройти успел. Я просто чисто зря сбегал. Нет, ну, скорее всего,
Погоди. короче, скажешь, либо еще раз там проверить этот первый этаж. Не так. Не чердак, а первый этаж. Либо там что-то где-то я пропустил. И тут засмотрелся. Либо где-то тут всё, короче, тут. Пропустил. Сам позвонил, и ему пофиг. А когда его нет, тот он звонил, ему уже не пофиг. Так, окей, давайте быстренько осмотрим здесь. Неудачный скопкаст. И кстати. А мы шкаф этот открывали или нет, я забыл. Открывали. Мы уже забрали то, что тут было. Странно, поехали. Серьезно? Ладно, Отличное место, чтобы спрятаться. окей. Типа теперь так, все, окей, я понял. Да, я все-таки там посмотрел, я нашел палку от топора. Значит, если мы разобьем топор, это сольем, там, скорее всего, будет либо вот эта вот штука, которую мы в последнем нашли, новую вещь, которую не знаю куда, так и не понял, куда надо здесь. Либо там будет ключик, это то, чтобы выключить долбанную сигнализацию. Потому что я на этот ключик должен быть где-то вне этого дома, вне дома. Либо на первом этаже. На первом этаже нет, значит, он где-то вне дома, где-то здесь, у меня. Да, договариваю, что говори сразу, что нормально не вали отсюда. Вроде все на месте. Ну, про что я и сказал. Все на месте. Давай, вали отсюда. Фу, тебя. Так, окей, сейчас, значит, идем тогда вот туда. Отлично. Обходим капкан. Стоит. Я даже свет врубать не буду, я просто, в принципе, знаю, где стоит капкан. Так. Я сделал. Глушу свет, валим. Потом посмотрим, что там. Потом просто сейчас чисто надо зайти сюда. Потом посмотрим, что там, скорее, что-то интересное дает. Так, все-таки полюбас будет, я не знаю, что, но что-то будет. Так, я надеюсь, что там он ничего не увидит, что там пролилось. По идее, не должен. Но хорошо, вот тут сейчас, как бы я обычно уже тормозил, становится. Ну, что я сказал. Погоди-ка. Он туда дальше что-то не хочет идти. Померяешься, что здесь что-то тут все нормально, он говорит, все норм. Ой, да мне это на руку-то. Так, окей, открываем. Открываем двери без ключа. Ча-ча. На, теперь как саранча. Ча-ча. Стал багаж, лишь богача. Так, ничего нет, ключа нет. Ну да, это рукоятка. Вот и ручка. Ключ-ручка. Если все-таки было, кажется, две вещи сразу, только это одна только вот, а не дали тут все две сразу. Так, все, это помещение, в принципе, мне не надо, я ее это помещение закрываю. И теперь все спокойной душой идем наверх. Капкан вижу. Вырубаем. Открываем. Врубаем. Сейчас забираем там магнит, наша задача... Ой. Так, быстренько и без палева вернуться. Мне интересно, не надо было... метелку. Забрать или нет. И еще мне интересно. Как все-таки сбежать? Так, я надеюсь, что мне метелку не надо было брать, типа это, наверное. По идее, если он, типа, меня спросит, что я бег. Нет, все нормально, что делать. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Да.
по идее, если не я там что-то сделал, вот, пока он здесь видел, там он увидел, заметил, как я там выход зашел, дверь закрыл, что-то сделал. Тогда только он, да, у меня сразу на удар вырубает, и все, игра завершена. Завершается автоматически. А так нет. Так, хорошо, у нас... Я понял. До меня доперло, зачем все это. Ручка сюда. Все, поднимаем. Что-то там да будет. Ключ. Еще один ключ. Да вы сколько можно? Сколько можно? Я думаю, скорее всего, ключ от чемодана. У нас либо концовка будет на чемодане, вот, несколько вариантов, либо мы что-то будем сбегать. Нахрена мне веревка? Что-то я пока не понимаю. Суть игры. Веревка. А нахрена? Я такой вопрос. Нахрена мне веревка? Понятия я не знаю. Давайте-ка еще раз сходим. Там я мог взаимодействовать с вот этим. Может, сюда эту веревку хватит надо. Не, все, я понял. Мы должны сделать. Мы должны... Вот, смотрите. То есть мы должны сделать так, чтобы маньяк зашел сюда. Он сюда зайдет. Пойдет смотреть. Только что вот вопрос. Нет. Я знаю, мне надо этот включить. Как он включается? Я понял, что надо туда заманить. Каким образом мне надо туда заманить? Это раз. И два. Что я сейчас туплю. Вот как мне туда заманить надо. Ладно, давайте сейчас быстренько чекну Хулибаму, как он его туда заманил. И к вам вернусь. Короче, ребят, я посмотрел все, до меня доперло. Короче, мы должны как-то нашуметь там и спрятаться вот здесь вот снизу. Маньяк пойдет искать нас наверх, так кто нас не обнаружит. Через какое-то время он пойдет наверх. Он пройдет мимо нас, мы осторожненько выйдем. Сделаем вот так вот, его занавесим и сбежим, пока будет открыть. Ну, например, можно сделать... нет, я не могу. Ну, тогда давай. Моя нога! Все, ждем. Он сейчас пойдет, посмотрит, что меня нет. Что-то искать. И только он пойдет, поднимется наверх, тогда нормально, полностью до конца. Мы выйдем, закроем дверь и веревку заведем. А ну заткнись. Ах, ты гад. Давай. Есть, валим. Есть. Мы прошли третью. Ну, раз у нас уже видео идет 18, 19 минут, давайте попробуем пройти третью часть. Давайте в меню. Так, начать игру и давайте Адель. Это последняя часть, которая у нас есть. Мне надоели эти постоянные переезды.
Не выходи, Как же не надоелись гуляй, постоянно говорили мне переезды. Не родители. выходи, не гуляй. Решайте свои Говорили мне проблемы родители. сами. Решайте Но свои меня не проблемы сами, трогайте. но меня не трогайте. Я уже взрослый человек и могу сама Могу решить, что сама мне решить, делать. что мне делать. Рано утром я собрала вещи, Рано села в утром я автобус и собрала поехала вещи, до подруги. села в автобус Пока ехал, и какой-то урод поехала до все подруги. пялился на меня и Пока улыбался. ехала, какой-то урод Наконец всё моя пялился остановка. на Я меня вышла из и автобуса и улыбался. пошла до подруги. Наконец В моя этот день я остановка. поняла, что зря Я не вышла послушала из родителей. автобуса Думала, что и пошла до что подруги. это все шутки, а что они В этот просто день так я поняла, что зря не переживают. послушала Дошла до родителей. подруги, я услышала, Думала, что что сзади это кто-то все идет за шутки, мной. что Это они был тот просто так мужик из переживают. автобуса. Я сразу Пока ускорила шла до шаг, но когда подруги, снова обернулась, я услышала, мужика что уже сзади не было. кто-то Я, идет за мной. успокоившись, я Это сбавила был шаг, тот как мужик вдруг из из-за угла автобуса. старого дома появляется Я этот сразу мужик, ускорила хватает шаг. меня. Я не успела Но закричать, когда как он снова закрыл мой рот обернулась, тряпку, после чего я мужика резко уже не было. отключилась. Проснулся я уже в старом Успокоившись, подвале, я не сбавила знаю, как шаг. выбраться. Не Как знаю, как выбраться, я заплакала. старого дома Понятно. И... Ага. Это же то самое место, вот мы как раз про что ему говорим, мы, короче, вот на лифте мы спустились и идем. Но хотя... Ну да, давайте посмотрим. О, не, нахрен. Эбы. Ты давай сама, а я пойду. Я же могу. Чего? Он что, там снаружи караулит, что ли? Ладно, походу я понял, походу мне нужно именно с ней вместе уйти. Окей. Тише, тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Где он сейчас? он ушел наверх. Отлично. Я постараюсь вытащить тебя отсюда. Какая ты страшная. Тебе нужно срочно двигаться. Попробуй за дверь. Кто зашел здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Видимо, показалось. Как? Значит, она сказала спрятаться за дверью, но если там буду стоять, он явно меня там увидит, поэтому явно надо как-то в другом месте прятаться. Так, у меня есть одна идейка. Так, смотрите, мы снова здесь. У меня есть идейка. Так, она там плачет. Я в любом... Тише, тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Хорошо. Где он сейчас? Он ушел наверх. Отлично. Я постараюсь вытащить тебя отсюда. Так, окей. В прошлый раз я наступил на что? На что-то. Это верблюда. Попробуй за дверь. Окей, попробовать за дверью, допустим. Кто зашел здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Я просто не понимаю, мне надо каким-то образом спрятаться, но... Блин. Если просто дверь, мне кажется, это слишком глупо. Он туда пойдет обратно, он увидит, тут без вариантов. Кстати, ребят, если вы хотите, чтобы я записал, снял видео по Schoolboy Runaway, очередное видео, еще одно видео, какое-нибудь видео по Schoolboy Runaway, Тише, напишите мне об этом. Я пришел помочь тебе. Где он сейчас? Он ушел наверх. Отлично. Я постараюсь вытащить тебя отсюда. Надо подумать.
Короче, ребят, я чекнул Хулибама. Вот как он прятался. Он, короче, сначала спрятался здесь, когда маньяк зашел. Они здесь переболтали, она сказала, что она просто обожглась. Он пошел проверять, и в этот момент нам надо, получается... нам надо, получается, в этот момент как раз таки выйти и спрятаться под стол. Окей, давайте попробуем. Он сейчас пойдет. Серьезно, только 11 секунд. Попробуй закрыть. Когда мы здесь проходили от лица... Не знаю, ее не знаю, вообще. Кто за шум здесь был? Первого лица. Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу. Я просто случайно облокотился. Между травой я обожглась. Так, идем за ним, куда он? Погоди-ка. Здесь кто-то был? Тебе кажется, мне никого не было. Говорят. Вроде все. Ну, вроде все на месте. Окей. Опа, карась. 13 из 20, окей. Здесь готовый завтрак. Я думаю, лучше не надо. Так, окей. Посмотрим. Сломанный рычаг. Это интересно. Здесь в прошлый раз все ключи, их сейчас нет. Так, окей, хорошо, у нас здесь сломанный рычаг, так мы пока что здесь ничего делать не сможем. Да, если... Окей, о, еще рыба. Надо еще штучку, может, рыбака еще с кубариновой. Так, поехали, смотрим. О! Ничего себе нашел. Молоко просто ваше. А что, так можно было, что ли? Вообще ничего нет. Как? Краска. Да понятно, что это краска. Не удивил. О. Паутина. Там швабра. Думаю, эта швабра нам пригодится. Так, я все осматриваю. Здесь ничего нет. Вот как он меня запер. И что теперь делать? Так, окей. Не мог просто понять. Где, что еще есть? Я же вроде все осмотрел, больше ничего нигде нету. Но мне нужен ключ, чтобы пройти туда. Все на ключ заперто, как мне? Пресс. Ниоткуда. А, тут до последнего. А, нет, за 3 секунды оно исчезает. А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Кто сожрал мои радуги?
нужны колечки! Не понял, что это было. Ах ты, прохвостка! Так, ну. Ничего. Я ничего не нашел, я не понимаю. Не знаю, что с ней случилось. Погоди. Здесь кто-то был? Видимо, показалось. Моя нога! Чисто бесит меня, потому что я не знаю, что делать. Я все осмотрел. Опа, я ключи всё. Я понял. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Тебе кажется. Видимо, показалось. Видимо. Сразу ко мне подошло. Ой, извиняюсь. Так, окей, сразу смотрим шкафчики. Ни хрена тут нет, не находим. Еще карась. Еще риба. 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 Это риба. Ага, теперь вот свою запер. А капкан неудобно стоит. Залетаем сразу, смотрим. Раковина. Да я в курсе. О, слава богу. Зачем? Грязная вода. А зачем мне тряпка? Пока не понимаю. Пока что не понимаю. А зачем мне тряпка? Ты знаешь пароль терминала? Нет. И скорее его знает только этот псих. Пишется у пароль. меня есть план. Какой? Потом расскажу. Для начала мне нужно найти респиратор. Хорошо, жду. А зачем тебе респиратор-то? Чё-то я не пойму, какой ты план задумал. Ну да ладно, допустим. У меня есть тряпка. Что я могу с этой тряпкой сделать? Здесь ничего не могу. Может быть, я могу... Не. Не. Окей. Допустим. А может... Мы должны... Ой, у нас тут есть грязная тряпка. В смысле нет воды? Какого хрена? Какого хрена нет воды? Я только догадался. Испытание, нет воды. Кстати, помню, в прошлый раз мы когда проходили от первого лица эту часть, не главу, а часть, мы могли через сквозь дверь проходить, сейчас уже нет, не можем.
Так, что-то я пока что... Давайте еще раз глянем сюда. Я понимаю. Давайте попробуем, значит, ждать вызвать маньяка и пойти туда, выйти вот в эту комнату. Возможно, там мы найдем что-то интересное. Ну? Погоди-ка. Здесь кто-то был? Кто включил свет в кладовой? Ага. Выключил, куда пошел. Опять реклама. Ах ты прохвостка! Ах ты ж, блин. Я не успел. Ладно, ребята, в общем, пока что это все. Я там дальше тоже не понимаю, как дальше. Ну вот я нашу тряпочку, а что дальше? Я не понимаю, поэтому на сегодня это все. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Также подпишитесь на мой телеграм-канал, на рутуб канал на всякий случай, и на Twitch канал, где будут выходить стримы помимо ютуба. С вами был канал Кулиш Плей, и с вами был я, Максим. Всем удачи и